должен шлифануть, кстати, на нем в итоге. Не, подожди, давай его нормально обкатаем, а то шлифуем, что шлифуем. Ты в тот раз это. Ну, это думал, в тот раз, а надрать потом... эту месту задницу. В итоге. Ну погнали дальше тогда. Далеко не уезжай, ты больно это, ускользаешь. Да? Я тебя далеко вижу.
руки отмерзли, я не пустил. Помедленнее езжай. Нет, я не выпустил. Видел машину-то? Да, легковая причем. Лошары. Да, и это дорога, по которой она ездит. Асфальт практически. Да. Куда? А я думаю, что у меня дребезжит в люльке, а это оказывается железо. Ну, вообще похуй, да? М. Сейчас давай до этого. До дерева и обратно. Да, здесь самое главное, здесь нужно и кататься. Сейчас вот интересно, вниз едем туда. Как он будет забираться? Вообще он, ну, он без проблем, но он начинает прокручивать рано колесо. То есть, видимо, еще мощность двигателя такая. Вот обратно поедем здесь, прям потихоньку. Да ладно, там такая резина и полный привод. Да. Не то, что Урал. Да все то. Я же говорю, они все разные, все по-разному работают. Этот